смотрела, и было видно, до чего ж ты меня не любишь. Как бессмысленны наши ночи, вереницы похожи мне. И никак тебя не обнимешь, и ничем тебя не разбудишь. И от этого сознания все тревоги растут вдвойне. Ты молчишь, я не смею тоже завести разговор тяжелый. Мне все верится, что однажды переменишься ты ко мне. Боже правый, не будь жестокой, прокричи мне хотя бы слово. Ты же видишь, как я несчастен в этой замкнутой тишине. Но ты смотришь и пьешь сухое, и я вижу, как ты пьянеешь, как становишься снова нежной, и это терплю опять. Мы сидим за столом с тобой, я болею, и ты болеешь, только каждый своей болезнью. И поэтому я сегодня отпускаю тебя из дома, отпускаю тебя из сердца, окончательно, навсегда. Потому что нельзя растаять, и, конечно, нельзя согреться. А глаза, что не видят света, с ледяными кусками льда.